Всем привет! Вы на канале Украинцы в Эстонии. Меня зовут Гороховатская Галина, и я приехала в Эстонию из Украины. И за 8 месяцев пребывания в Эстонии я выучила эстонский язык до уровня А2. Это мой пятый язык, поэтому я сегодня расскажу свое видение на тему, легче ли изучать иностранные языки детям или взрослым. Правда, что дети схватывают на лету или нет? Если вам интересно, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, жмите колокольчик и рекомендуйте это видео своим друзьям и другим украинцам, а также другим своим знакомым, которым сейчас приходится экстренно учить иностранные языки. Итак, поехали! Я считаю, что выучить иностранный язык взрослому легче. Я нашла пять причин, которые я сейчас расскажу. Итак, поехали. Причина номер один. Первая причина – это практическая мотивация. Если в школе нас заставляли, это была рутина, это просто был урок, ну вот конкретно меня касается, мы изучали английский язык. Да, мне нравился язык, но мне было скучно, нудно, это три раза в неделю, учишь эти глаголы, эту грамматику, еще что-то непонятно. А когда вот сейчас я оказалась в Эстонии, и я четко понимаю, зачем мне нужен язык? Для работы, чтобы общаться в быту, чтобы вообще выжить и адаптироваться как-то в новой стране, в сложившихся условиях именно эта мотивация и дает мне заряд на беспрерывное изучение языка. Причина номер два – это жизненный опыт. Знаю английский язык, также я уч... изучала так более-менее нормально испанский язык, и теперь вот совсем иностранный – это мой эстонский язык. Также понятно, я знаю русский язык и украинский язык в совершенстве. И я заметила, что при изучении каждого последующего языка а, накладывается жизненный опыт. Ну, к примеру. Если мне нужно поговорить с человеком на иностранном языке, то я, имея за плечами прожитую жизнь, как-то более спокойно отношусь, может к неудачам, может к тому, что мне вообще нужно общаться на иностранном языке в каких-то э, неудобных условиях для меня стрессовых, экстренных и так далее. Именно это я понимаю под жизненным опытом. Банально, дети больше стесняются, ну я так считаю, по крайней мере в моем детстве было так. У меня было больше психологических зажимов, каких-то, может, комплексов, которые мне мешали, допустим, открыто говорить даже то, что я уже хорошо знала на иностранном языке. Я тупо стеснялась. А мы переходим к причине номер три. Третья причина ⁇ это предыдущий опыт, но уже конкретно по изучению иностранных языков. А два года назад, когда я совершенно с нуля начала изучать испанский язык, это было трудновато. Но я опиралась на те какие-то грамматические конструкции, которые мне уже были знакомы в английском языке, в украинском. Может, я еще где-то какие-то где обрывки фраз слышала на других языках. Я это все собирала у себя в голове, как-то переваривала, и мне это помогало. Допустим, ага, по-украински сахар – это цукор по-эстонски это сухкур, по-испански тоже он как-то похож, по-английски это sugar, то есть фактически это одно и то же слово. Вот элементарный пример, как предыдущий опыт изучения языков иностранных помогает при изучении совершенно нового, непонятного эстонского языка. А мы двигаемся дальше. Причина номер четыре. Это больше выбора. Я сейчас объясню. Если в школе, как я уже говорила, ребенок как-то скован теми условиями, которые есть для изучения иностранных языков. Например, вот учитель такой есть, и вот и учи. Вот репетитора мама наняла, вот и учи. Вот такой учебник, вот такая программа, вот вот это все. Конечно, могли сами дети как-то влиять опосредованно на свой выбор изучения языка. Ну вот я, например, училась в классе, у нас было две подгруппы. Некоторые переводились в другую подгруппу, потому что считали, что учитель тот более подходящий, и там с родителями приходили. Но вот я по себе знаю, когда учишь иностранный язык, ну, к примеру, тебе не нравится учебник, ну, возьми другой. Или вот я ходила на курсы изучения эстонского языка в Пярну. Мне очень понравилось. Но я думаю, если бы сложилась такая ситуация, что что-то бы пошло не так, я бы искала другую возможность, другого учебника, там, репетитора или носителя. Есть, в конце концов, разные способы изучения иностранных языков. И, в частности, эстонского языка. Сейчас мир интернета, все открыто, люди готовы к общению, и с иностранцами в том числе. Поэтому я считаю, что взрослым в этом отношении чуточку легче, чем детям при изучении первого иностранного языка в школе. И прямо сейчас я вас попрошу поставить на паузу и написать в комментарии, а был ли у вас в школе или когда вы начали изучать свой первый иностранный язык, возможности выбора, то есть как-то вот лавировать между учителями, учебниками, я не знаю, курсами, разные есть способы изучения. Мне будет интересно почитать лично ваш опыт по изучению языка, потому что мне безгранично интересна тема изучения иностранных языков. А мы переходим к пятой причине. Пятая причина, к сожалению, грустная. Я начала изучать эстонский язык от безысходности, потому что из-за войны в Украине я вынуждена была искать более безопасное место для жизни, и волею судеб это стала Эстония. То есть фактически я и многие мои соотечественники от безысходности изучают язык. Но я считаю, что это очень хорошая мотивация. Да, она больная, да, она горькая, да, она трудная, но это самое целеустремленная мотивация, потому что каждое утро я встаю и перед работой я по чуть-чуть я говорю себе так, хотя бы одно упражнение, хотя бы 5 минут, хотя бы 10, хотя бы 15, это уже будет шаг, потому что за год эти 10-15 минут каждый день складываются в огромные часы, и, ну, наверное, ж не зря у меня уже а два эстонский язык. Итак, это были 5 причин из моего жизненного опыта, Личное мое мнение. Почему взрослым людям легче учить, чем детям? Попрошу вас подписаться на мой канал, поставить лайки, поставить колокольчик, потому что я буду снимать видео еще об эстонском языке. Я буду рассказывать о своем опыте изучения языка, что мне помогло, что было трудно, какие решения я для себя нашла. И буду рада вашим лайкам. Вы были на канале «Украинцы в Эстонии». Меня зовут Гороховатская Галина, и я приехала в Эстонию из Украины. До новых встреч, новых видео. Пока-пока!